пережидаем минометный обстрел вот. с товарищем малышом тире кошмаром вот он я наверное сейчас у меня лицо перепуганное мина? не не мина это стрельба короче ребята мы проходили только что где мы пытались обстрелить по хеврам выкупили их позиции у нас сегодня 28 число праздник как бы так ну, друг другу вот и устраиваем праздник типа как перемирие ну и шли по пути, нам начали ложиться То мы вот в кустики прыгнули немножко. Помимо мы же с автоматов стрелять не будем. У нас есть тут автоматы и СВД, с которых мы стреляем, работаем. Чтобы никто больше не пиарился. Вот так, по случаю. Вот потом мы сейчас немножко сидим в такой яркой обстановке. Я хочу сказать спасибо мужчинам, которые до нас волонтеры приезжают. Не очень рад, когда они попадают в такие ситуации, но из-за этого они понимают, зачем нам помогать. Очень большой респект. И снова мое перепуганное лицо. Тут все. Мы тут все пугаемся. По-своему, так что. Оп, мина! Оп, это наша, блядь, он убил, С Сегодня получил кроссовки, блядь. Нахуй гандошки, блядь. Что, уже что с ним надо Ну Просто грязный. А, грязный ну, да, грязный надо так. Что это перед нами разбитая техника? Это БТР и, и танчик. Так, где-то тут рядом танчик сейчас, я шнурки завяжу, чтобы не переступить, сейчас сниму ему танчик.